ноль в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Петр Порошенко подписал закон Украины о санкциях, сообщается на сайте Верховной Рады. Согласно законопроекту, ограничения в отношении конкретных иностранцев и иностранных юридических лиц будут утверждаться решением СНБО и вводиться указом президента. Меры против иностранного государства или секторальные санкции после решения СНБО и указа президента утверждаются Верховной Рады и вступают в силу в течение 48 часов после принятия. Урегулирование ситуации на Донбассе и укрепление обороноспособности Украины. Это ключевые темы на сегодняшнем Кабмине. Заседание правительства проходит в непривычном формате. Присутствует президент Петр Порошенко, спикер парламента Александр Турчинов, а также глава областных администраций. Подробности нам расскажет наш корреспондент Юлия Боднар. Она на связи со студией по телефону. Юля, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Катя. Сегодняшнее заседание Кабинета министров глава государства Петр Порошенко начал с самого главного для страны вопроса мира. Он акцентировал, что в Минске были достигнуты... Договоренности на основе мирного плана украинского президента. И наша страна свои обязанности выполняет. Несмотря на то, что российские войска всячески пытаются спровоцировать украинских военных, с 18 часов 5 сентября никаких, никаких боевых действий Украина не ведет. Президент также напомнил, что за время перемирия уже удалось освободить 700 украинских военных. Он прогнозирует, что к концу недели еще 500 заложников вернутся домой. Президент также заявил, я заявил, что украинцы должны знать о действиях своей власти и поэтому сегодня был обнародован текст Минского протокола для того, чтобы каждый гражданин мог воочию убедиться, что там не идет речи о федерализации украинских земель. Президент категоричен. ЛНР и ДНР никогда не будут находиться в отдельном правовом статусе. Предлагаю послушать. Протокол предусматривает восстановление и сохранение суверенитета Украины на всей территории Донбасса, в том числе и на той, которая сейчас временно контролируется боевиками. Эта часть тоже вернется в правовое поле Украины. Обращаю ваше внимание, что ни о какой федерализации, ни о каком отчуждении в протоколе речь не идет и идти не может. Еще раз подчеркиваю, что такие образования, так называемые ЛНР и ДНР, в документе не упоминаются вообще. Так называемые ЛНР, ДНР, в документе не сгадуются вообще. Президент также заявил, что 70% российских войск уже отведены от украинских границ. Тем не менее, силы АТО остаются в полной боевой готовности, чтобы защищать Украину. Также для помощи армии практически вся оборонная промышленность Украины, все предприятия, которые этим занимаются, переводятся в режим круглосуточной работы. И такой график позволит производить около 30 единиц техники в сутки. Упомянул президент и саммит НАТО. По его словам, встреча в нью парке обеспечила Украине самый высокий уровень сотрудничества, на который только может рассчитывать страна, которая не является полноправным членом Североатлантического альянса. Но отстаивать свою независимость мы должны сами. Об этом говорит и президент, и премьер-министр. И нам нужна собственная эффективная армия. Предлагаю послушать. Ни не Арсений по этому поводу. Первый вопрос – это модернизация военной организации в Украине. И для этого нам необходимо получить не только оружие, а специалистов, которые способны изменить качественно логистику военной организации. Второе. Абсолютно правильно, господин президент, господин председатель. Линия Маннергейма или проект «Стена», но это оборонительные укрепления, которые нужно строить дешево и быстро. Дешево и швидко для реализации этих обоих вопросов в госбюджете уже на следующий год предусмотрены миллиардные расходы на оборону. Премьер-министр надеется, что его, то есть этот закон подадут вовремя до 15 сентября. Также премьер-министр говорит о том, что Украине сейчас крайне важно принять все возможные законы и реформы, которые смогут поднять нашу экономику. Но до тех пор, пока на нашей земле будут присутствовать российские террористы, ни один инвестор к нам не придет. Поэтому ключевая задача это мир и и привлечения инвесторов и для этого в правительстве сделают все возможное к этому моменту заседание еще продолжается за, закрытым, э, за закрытыми дверями. студии спасибо юля ждем от тебя подробности уже в следующем выпуске напомню с нами на связи из Кабмина была наш корреспондент юлия боднар Российские войска продолжают концентрировать силы в районе Новозовска. По данным руководителя группы информационного сопротивления Дмитрия Тымчука, сейчас туда, с территории России, уже переброшено не менее 180 единиц военной техники. Это танки, БМП, БТР и установки ГРАД. Также зафиксирован автомобиль, оборудованный комплексом радиоэлектронной разведки. Стягиваются российские войска и на севере Крыма. Возле границы Херсонской области находится не менее 70 танков, около 100 БТР в ракетную станцию. Установки. Ранее сообщалось, что российские военные и боевики активизировались в районе Луганска, Лисичанска и Алчевска. Минувшая ночь прошла без потерь среди личного состава сил АТО. Вместе с тем зафиксировано 6 обстрелов позиций блокпостов, которые удерживают наши военные. В частности, с применением артиллерии были обстреляны позиции пехотинцев в районе населенных пунктов Старолапса, Пески, Авдеевка и аэродрома Донецк. Дважды с применением установок град и артиллерии были обстреляны позиции сил АТО вблизи населенного пункта Тоненькая. В свою очередь вооруженные силы Украины продолжают придерживаться договоренностей о... О прекращении огня. НАТО признала систему безопасности Украины неотъемлемой частью Североатлантической оборонной системы. Об этом заявил заместитель главы администрации президента Украины Валерий Чалы. Это не только ускорит военно-техническое сотрудничество с Альянсом, но и поможет провести совместные учения. Страны НАТО понимают всю сложную ситуацию в Украине и готовы оказывать помощь. Они уже продемонстрировали солидарность и единство. Те же, кто надеется на отсутствие единой позиции в отношении Украины, обманулись в своих ожиданиях. Кнул Валерий Чалы уже сейчас. Украина имеет программу возобновления военно-технических групп, в том числе военно-технического сотрудничества с НАТО. Армия Российской Федерации воюет в Украине. Уверены в НАТО. Об этом в интервью одному из российских изданий рассказал генсек Альянса Андерс Фограсмуссен. Некоторые члены блока обеспокоены по поводу своей собственной безопасности. Ведь Москва заявила о своем праве вмешиваться в дела других государств для защиты интересов русскоязычного населения. Именно поэтому в ходе саммита НАТО в Уэльсе был предпринят ряд шагов по укреплению коллективной обороны, подчеркнул глава Альянса. У НАТО есть основания считать, что Россия непосредственно причастна к дестабилизации обстановки в Украине. Расмуса напомнил, что недавно были обнародованы данные о вмешательстве Федерации, в частности спутниковые снимки, подтверждающие нахождение российских вооруженных сил на территории Украины. Более 1700 спецназовцев из 14 стран НАТО принимают участие в военных учениях на севере Польши. Маневры запланированы на трех полигонах в Польше и Литве. Продлятся они на протяжении трех недель. Армии стран-членов Альянса тренируются вместе отражать нападение условного противника. В маневрах участвуют сотни единиц бронетехники и авиации. Учения проводят в рамках создания европейских сил быстрого реагирования. Пятитысячный военный контингент должен быть готов к переброске в любую страну блока в течение двух суток. Такие планы были согласованы на саммите НАТО в Уэльсе. Западные страны приняли решение улучшать свою обороноспособность из-за угрозы российской агрессии. В Национальном банке работают над созданием института маркетмейкеров. В этом регулятору помогает специальная миссия МВФ. Новый институт поможет радикально реформировать валютный рынок и минимизировать риски валютных колебаний. Так считают эксперты. Подробности смотрите далее в сюжете. На валютном рынке вскоре появится институт маркетмейкеров. Национальный банк отберет 15 крупнейших банков, которые будут удерживать котировки валют в узком диапазоне. К работе над созданием маркетмейкеров привлекли специальную миссию Международного валютного фонда. Поэтому сейчас специально приехала миссия, которую лично я вызвала во главе с Георгиевым которые еще раз обсуждают с нами эту идею, более еще технический ассистент, который к нам приезжает, потому что все равно они хотят утвердить, они хотят понять, почему мы это делаем. Пока же на рынке объемы торгов остаются незначительными, и даже небольшой перекос между спросом и предложением может существенно отражаться на скачках курса. Механизм маркетмейкеров может существенно сгладить эти колебания. Объем рынка, он ну, реально смешной. Да? И сумма в 10-20 миллионов может реально курс загнать как в одну, в другую сторону. Поэтому Национальный банк должен иметь инструменты и раскрывать все карты, на мой взгляд, не обязательно. Намного важнее, чтобы был результат. Намного важнее, чтобы эти все перекосы, которые происходят, их было как можно меньше. На снижение объемов торгов повлияли несколько факторов. Во-первых, безусловно, сказывается ситуация на Востоке. Падение промышленного производства привело к снижению экспортных поступлений, а пик сельскохозяйственных продаж еще не наступил. У нас остановилось, как Сахимы в Донецке, Потому что у нас остановилась, да нет, сталь. Потому что у нас Метинвест заводом Ильича производит на 50% меньше продукции, потому что не может, к сожалению, до сих пор подвести каксующиеся угли себе, да, из-за того, что инфраструктура развалена. Снижение объемов торгов банкиры также связывают с введением налога в пенсионный фонд, который уплачивается с 1 апреля в размере полпроцента. Финансисты предлагают его либо отменить, либо перенести на конечного покупателя. Он покупает валюту. Покупаешь валюту, заплати один процент. Но банк, который торгует между собой, если он начинает каждый банк по, по цепочке добавлять эти полпроцента, вот мы имеем раскачку рынка только на этом. Для увеличения предложения на рынке Национальный банк уже ввел обязательную стопроцентную продажу валютной выручки. Впрочем, некоторые экспортеры умудряются найти схемы, как ее припрятать или придержать. Председатель НБУ Валерия Гонтарева считает, Украине необходим закон о трансферном ценообразовании. Тогда валютная выручка не будет прятаться на заграничных счетах. Вот как я вам скажу, прячется валютная выручка, чтобы вы все поняли. Мы можем искать ее здесь, в банках, но найти мы ее можем только на Швейцарии швейцарских трейдеров, потому что не приняв закон о трансферном ценообразовании, сюда валюту не заводят. Когда ее хотят спрятать валютную выручку, ее в страну не заводят, потому что в стране ее найдет очень такой пыльный национальный банк, который дуже прискипливо вывчая контракты. Впрочем, валютное поступление в страну в ближайшее время увеличится после начала сезонных продаж сельскохозяйственной продукции украинскими аграриями. Пик экспорта еще не наступил, но в НБУ призывают быть бдительными. Россия воюет с Украиной не только на Востоке, но и на информационном фронте. Поэтому важно помнить, валютная паника ⁇ лучшее оружие агрессора. Роман Ковтун, Даниэль Городецкий, Михаил Чаркин, БТБ. Ну а далее на БТБ курсы валюты, цены на горючее. Оставайтесь с нами и до встречи.